Сьогодні юрисконсульт Мелітопольського районного центру зайнятості Ольга Патлаха розповідає про компенсацію роботодавцям єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування. Порядок компенсації був затверджений кабміном у квітні цього року і визначає механізм компенсації фактичних витрат. Роботодатель можуть претендувати. на компенсацию единого социального взноса из нашего фонда, если будут соблюдены три условия. Во-первых, будет создано новое рабочее место. Во-вторых, человека возьмут из перечня неконкурентоспособных граждан населения и по направлению центра занятости. То есть человек должен иметь статус безработного. И э, третий момент это то, что работодатель гарантирует, что два года человек будет занят. При условии, если человек увольняется в течение этих двух лет по инициативе работодателя, либо по согласию сторон, то компенсация единого социального взноса возмещается в полном размере. То есть работодатель должен будет вернуть эту компенсацию. Согласно статье 1 закона Украины о занятости, новое рабочее место это рабочее место, которое создано путем создания нового субъекта хозяйствования, увеличением штатной численности работников при условии, что за предыдущие 12 месяцев средняя численность работников не сокращалась и не уменьшалась. Ну и, конечно же, новое рабочее место, которое создано путем модернизации либо внедрения новых технологий. Трудоустраивается человек сроком на два года. Первый год идет компенсация единого социального взноса. Как я уже говорила, из перечня неконкурен... неконкурентоспособных граждан населения. К ним относят, согласно статье 14 закона Украины о занятости. Один из родителей, которые, у которых на изождение есть ребенок до 6 лет. Одинокие родители, которые воспитывают деток в возрасте до 14 лет, либо ребенка-инвалида. Дети-сироты, дети, лишенные родительской опеки. Освобожденные из мест лишения свободы инвалиды, которые не достигли пенсионного возраста. Предпенсионная категория, которым осталось 10 и менее лет до наступления пенсионного возраста, согласно статье 26 Закона Украины о общегосударственном пенсионном обеспечении. Ну и, конечно же, это молодежь, молодежь после школы, выпускники высших учебных заведений, ПТУ и молодежь после армии, военной либо альтернативной службы. Что касается молодежи, то здесь бы хотелось остановиться более подробнее, потому что если это молодежь после школы, то нужно для работодателя соблюдать все трудовые гарантии при принятии на работу данной категории населения. Что касается выпускников, то компенсация единого социального взноса оплачивается из государственного бюджета Украины. То есть компенсация идет из госбюджета. И кто не может получить компенсацию единого социального взноса, здесь только два условия. Не может получить тот работодатель, который имеет задолженность в пенсионный фонд по оплате единого социального взноса, и не может получить тот работодатель, который на сегодняшний день признан банкротным либо возбуждено дело о банкротстве. Вот два условия, при которых работодатель не может получить компенсацию единого социального взноса.